Сейчас будем мутить полный перекрас для оформления цвета. Машина белая. Будем ее перекрашивать в очень интересный цвет. Сейчас, пока она не покрашена, можете сразу написать в комментариях, в какой же. Но и так, сейчас это для изменения цвета в ГАИ. Потом мы ее опять почистим до металла и покрасим в нормально. Все будет четко с ней. Будут вот такие движения на ней. Так что сейчас просто оклеиваем стекла и как есть красим. И уже посмотрим, как она получится.